Этот романс стал широко известен после фильма «Жестокий романс», где он прозвучал в исполнении Валентины Пономаревой. «Под лаской плюшевого пледа» – слова Марины Цветаевой, музыка Андрея Петрова, исполняет Светлана Романенко. Приветствуем. Пледа. Вчерашний вызываю сон. Что это было, чья победа? Кто побежден? Кто побежден? Все передумываю снова. Всем перемучиваюсь вновь. В том, для чего, не знаю снова. В том, для чего, не знаю снова. Была любовь, была любовь. Кто был охотник, кто добыча? Все дьявольски наоборот. Что понял длительно мурлыча сибирский кот, сибирский кот? В том поединке своей воли, кто в чьей руке был только мяч? Чье сердце ваше ли, мое ли? Чье сердце ваше ли, мое ли? Летело вскачь, летело вскачь. Чего так хочется?